Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi yirik xalqaro tashkilot. Bundan roparosa bir yil muqaddam, ya'ni 2020-yilning 11-dekabridan O'zbekiston ushbu tashkilot faoliyatida kuzatuvchi davlat sifatida ishtirokini boshlagan edi. O'tgan qisqa fursat davomida mamlakatimiz 3 yillik chora-tadbirlar rejasi doirasida birlashmaning turli organlari eng avvalo Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'ydi. E'tiborli jihati, O'zbekistonning tashkilot mamlakatlari bilan tovar ayirboshlash hajmi joriy yil boshidan 30%ga, 2019-yilga nisbatan esa 11%ga ortdi. 10-dekabr kuni Oliy Yevrosiyo iqtisodiy kengashining video anjuman shaklidagi navbatdagi yig'ilishi o'tkazildi. Summit kun tartibidan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi makonida o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada rivojlantirish, integratsiya jarayonlarini chuqurlashtirish, jumladan iqtisodiyot, savdo, sanoat, transport, bojxona ma'muriyatchiligi, raqamlashtirish va boshqa yo'nalishlarda amaliy sheriklikni kengaytirish masalalari o'rin oldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ushbu nufuzli anjumanda ishtirok etdi va nutq so'zladi. Davlatimiz rahbari tashkilot doirasida qo'shma qarorlar qabul qilishni taqozo etayotgan eng dolzarb vazifalarni ko'rsatib o'tdi. O'zbekiston tashqi siyosatining xalqaro maydondagi bugungi e'tirofi. Albatta, ochiqlik o'zaro munosabatlarni rivojlantirish va mustahkamlash bo'yicha natijaga asoslangan konstruktiv yondashuv bilan ifodalanadi. Bunda hamkorlikning yangi yo'nalishlarini izlab topish, barcha xorijiy sheriklar bilan savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlikni, madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirishga qaratilgan hayotiy tashabbus va tinimsiz harakatlar alohida ahamiyat kasb etmoqda. Mamlakatimiz 2020-yil dekabr oyida keng amaliy hamkorlik geografiyasiga ega ko'p tomonlama tuzilma Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida kuzatuvchi davlat maqomini olgan edi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning nihoyasiga yetgan haftada Oliy Yevrosiyo iqtisodiy kengashining video anjuman shaklida o'tkazilgan navbatdagi yig'ilishidagi ishtiroki mamlakatimizning ushbu tuzilma doirasidagi hamkorligini mustahkamlashda yana bir muhim qadam bo'ldi. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart To'qayev raisligida o'tgan sammitda kengash faxriy raisi, Qozog'iston Respublikasining birinchi prezidenti Elboshi Nursulton Nazarboyev, Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin, Belarus Respublikasi prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov, Armaniston Respublikasi bosh vaziri Nikol Pashinyan, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi huzuridagi kuzatuvchi mamlakat Kuba Respublikasi prezidenti Miguel Bermudes va Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi hay'at raisi Mikhail Misnikovich qatnashdi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida respublikamizning mazkur tuzilma bilan konstruktiv hamkorligini rivojlantirishga qaratilgan bir qator muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Уважаемый Касымжамат Кемелевич, уважаемый Нурсултан Абишевич, уважаемые главы делегации. Искренне рад приветствовать всех участников очередного заседания Высшего Евразийского экономического совета. Хотел бы присоединиться к словам моих коллег и отметить успешное председательство Республики Казахстан в Евразийском экономическом союзе. По инициативе наших казахстанских партнеров были приняты важные решения, которые способствовали расширению многопланового сотрудничества в рамках объединения. Выражая особую признательность за поддержку совместных мероприятий, направленных на углубление конструктивного взаимодействия Узбекистана и Евразийского экономического союза. Уважаемые коллеги, прошел ровно год с момента присоединения Республики Узбекистан к Евразийскому экономическому союзу в качестве наблюдателя. За этот период мы заложили прочную основу для всестороннего развития долгосрочных отношений. Выстроена системная и эффективная работа с Евразийской экономической комиссией. Реализуется меморандум и трехлетний план конкретных мероприятий. Узбекистан активно участвует в работе других органов Евразийского экономического союза. Мы последовательно продвигаемся в вопросах сближения национального законодательства с нормами Евразийского экономического союза и в первую очередь в области стандартизации и мер нетарифного регулирования внешней торговли. Наша страна подключилась к цифровой платформе «Путешествуя без COVID». Начат процесс
присоединение Узбекистана к Евразийскому банку развития. Несмотря на вызовы современности, нам удается адаптироваться к непростым условиям и находить новые точки роста. Так, внешнеторговый оборот Узбекистана со странами Евразийского экономического союза за 11 месяцев текущего года увеличился на 30%. При этом, по сравнению до пандемийным 2019 годом, наша торговля со странами объединения выросла на 11%. Уважаемые участники заседания, Узбекистан выступает за выработку согласованных мер по сохранению позитивной динамики и обеспечению устойчивого развития торгово-экономических связей с государствами-участниками нашей организации. В этой связи хотел бы остановиться на наиболее актуальных задачах, требующих совместных решений. Первое. Считаем важным дальнейшее устранение барьеров и ограничений во взаимной торговле. Готовы к совместной выработке подходов и механизмов по созданию наиболее благоприятных условий для увеличения товарооборота со странами Евразийского экономического союза. Продолжаем работу по гармонизации норм технического регулирования, санитарных, фитосанитарных и ветеринарных требований. В данном контексте совместно с Евразийской экономической комиссией завершаем согласование отдельной дорожной карты. Второе. На прошлом саммите много говорилось о важности углубления промышленной кооперации. Сегодня наша работа в данном направлении выстраивается с государствами-участниками преимущественно на двусторонней основе. Мы приняли и последовательно реализуем дорожные карты по укреплению промкооперации с Россией, Казахстаном, Белоруссией и Кыргызстаном. Считаем целесообразным организовать соответствующие взаимодействия с объединением на системной основе. В частности, мы готовы принять участие в создании онлайн-карты индустриализации Евразийского экономического союза. Третье. Продвижение проектов строительства новых транспортных коридоров придаст дополнительный импульс совместной работе по наращиванию транзитного потенциала наших стран. Рассматриваем также возможности для присоединения Узбекистана к программе внедрения навигационных пломб для отслеживания грузоперевозок, соглашение о реализации которой подписывается сегодня. Для нас представляет интерес и новая инициатива о создании цифровой экосистемы развития логистических цепочек Евразийского экономического союза. Четвертое. Важно объединить усилия государств, членов и наблюдателей в реализации проекта «Зеленой энергетики» с учетом глобальной климатической повестки. В этой связи готовы присоединиться к рабочей группе высокого уровня, о которой сказал Владимир Владимирович, и предлагаем в рамках ее деятельности утвердить совместный план мероприятий в сфере зеленого развития. Пятое. Переход цифровой экономики, широкое внедрение инноваций и передовых IT-решений имеет определяющее значение для повышения конкурентоспособности наших стран. Для обмена знаниями, опытом и передовыми технологиями, развития системного взаимодействия между IT-парками и центрами наших стран, расширение делового партнерства в данной сфере предлагаем провести очередной Евразийский цифровой форум в Узбекистане. Шестое. В целях подготовки согласованных предложений по более активному вовлечению государств-наблюдателей в реализацию важных деловых инициатив и программ на евразийском пространстве, стимулирование научно-технического и гуманитарного обмена намеренно эффективно использует возможности Центра развития Евразийского экономического союза. Для этого предлагаем провести на данной площадке серию совместных мероприятий по приоритетным направлениям взаимовыгодного сотрудничества с активным участием институтов развития наших стран. Седьмое. Исходя из целей экономической интеграции, хотели бы расширить возможности участия стран-наблюдателей работе Совета в органах Евразийской экономической комиссии. Это позволит повысить эффективность взаимодействия и будет способствовать выработке совместных решений. Уважаемые коллеги, подтверждаю,
твердую приверженность Узбекистана углублению взаимовыгодного сотрудничества со странами Евразийского экономического союза. В завершение выступления хотел бы пожелать президенту Кыргызской республики, уважаемому Садыру Нургажаевичу Джабарову, больших успехов в связи с переходом председательства Евразийском экономическом союзе Кыргызстана. Пользуясь случаем, поздравляю вас, уважаемые друзья, с наступающим Новым годом. Желаю крепкого здоровья, благополучия и достижения поставленных целей. Благодарю за внимание. Tuzilmaga a'zo davlatlar rahbarlari tomonidan prezident Shavkat Mirziyoyev ilgari surgan taklif va tashabbuslar qo'llab-quvvatlandi hamda barcha yo'nalishlarda O'zbekistonning kuzatuvchi davlat sifatidagi samarali ishtiroki yuqori baholandi. Yig'ilishda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi makonida o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada rivojlantirish va integratsiya jarayonlarini chuqurlashtirish, jumladan iqtisodiyot, savdo, sanoat, transport, bojxona ma'muriyatchiligi, raqamlashtirish va boshqa sohalardagi amaliy hamkorlik masalalari muhokama etildi. Tashkilot makonidagi barcha xalqlar farovonligini ta'minlash, davlatlar aro munosabatlarini mustahkamlash albatta umumiy taraqqiyot va farovonlikka xizmat qiladi.